мы хотим, чтобы у нас появились еще два возраста. Это возраст так называемый пассарелли, то есть это 14-летние. Сегодня прозвучало на президент федерации, что мы будем этим заниматься. Раньше у нас не было такой возможности, поэтому нам нужно доизучать этот момент. И с учетом этого выстроить всю программу подготовки сборных команд, начиная с 14-летнего возраста до национальной команды. И, естественно, здесь связано с тренерскими кадрами. Поэтому я думаю, что мы за оставшийся период времени сможем в этом направлении поработать и 17 декабря на Совете уже Федерации вынести на суд Совета так сказать, все предложения, которые необходимо нам порешать будет в этом направлении. В развитых странах смоделирована советская система интернирования. Но в отличие от нас, там есть государственное финансирование. Вот в этом мы отличаемся. Если бы у нас было государственное финансирование, то бы мы пошли на это. Вот когда мы обсуждали этот вопрос, то возникал, а кто будет финансировать? Допустим, с одного клуба будут сделать его, вот, так сказать, базовым команды для сборной, а из других клуба будут приезжать, кто это будет финансировать? Вот это один вопрос, и он, он не он сложный. В таких странах, как Франция, Турция, Италия, Испания, это государственное финансирование. И там этого вопроса нет. Поэтому у них есть центры подготовки и интернирование техники. Естественно, нам нужно готовить постоянно и повышать квалификацию наших тренерских кадров. В чем порой уступают наши дети? В первую очередь в техническом оснащении. То есть где-то не хватает мастерства. Вот если наши тренеры смогут перестроить у себя, внутри себя, что их задача заниматься процессом обучения, а не процессом натаскивания на результат, мы моментально сделаем качественный шаг. Нам нужно адаптироваться или приспособиться к тем условиям, в которых мы находимся, и найти вот эту золотую середину для результата наших сборных команд.